Привет всем, ребята! Вы на канале Игроленд. Я всех приветствую. Сегодня мы продолжаем играть в игру «Ударный отряд котят». В прошлый раз мы прошли первого босса, которого звали Фоксзилла. И сегодня, может быть, даже дойдем до второго. Ну что ж, насколько я помню, я уже полностью экипировал своих котят в прошлый раз. Поэтому можем продолжать. Вот, мы можем выбрать, откуда мы начнем. Ну что ж, поехали, ребят. Так. Тут появились синие рыбки. Они, видимо, дают больше опыта. Ну-ка. Баба. О, ничего себе. По нам тут бьют. Да, ребята. Видимо, на этом уровне будет проходить тяжело. Эх. Знаете, я даже думаю, что, может быть, нам стоит... Так, у нас какой-то новый предмет. Где он? Вот он. Это щит. Дадим его тому котенку. Нет, лучше вот этот щит мы дадим вот этому котенку. Вот. А вот этот вот, который похуже чуть-чуть, дадим второму. Так. Знаете, я даже думаю, что мы, наверное, еще чуть-чуть поиграем на первом уровне. Ну, чтобы чуть-чуть прокачаться. Потому что там как-то нас совсем сильно убивают. Так, первый противник. Бабах! Здесь противники несложные, поэтому ничего прям сложного нету. Убиваем этих двоих. Прыгаем наверх. Сейчас мы уже будем охотиться на вещи. Видите, я просто всех врагов в своем пути убиваю, потому что я хочу как можно больше вещей собрать. Так, прыгаем вниз. Баба! Вот. А котята у нас еще все живы. Так что... Да, на этом уровне сложности играется... Ну, не уровне сложности, на этом уровне играется гораздо пока что проще. Поэтому давайте пока играть на нем. О, я вижу ключик. Ключик, это важно. Это надо собрать. А теперь сражаемся. У нас остается два котенка. Давайте с этими еще сразимся. Еще одежду нашли. Так, собираем молочко. И вот он, Фоксзилла. Ну, мы его уже один раз убивали, поэтому второй раз особого смысла не имеет. Ну ладно. Стреляйте уже. Так. Так, ну-ка. Все, Фоксзилла убил наших котят. Ай-яй-яй. Ну-ка, смотрим, что же нам выпадет из сундучка. О, это какое-то копье. Давайте-ка посмотрим, хорошее оно или не очень. Ну. Так, у нас сейчас куча нового, поэтому давайте смотреть. Так, дает плюс 2. Вот, уже плюс 3. Эта штука плюс 2. Ого! Плюс 7 аж. Давайте выдадим нашему стрелку. Так, вроде одежды новой нету. Ну, в смысле курток. Смотрим шапки. Плюс 2, плюс 2, плюс 2, плюс 1, плюс 2. И все. Ну, вроде бы ничего особо сильного. Ну-ка, давайте посмотрим, что там у последнего. У него плюс 3. Поэтому ничего особого нету. Смотрим на оружие. О, ребята, а у нас-то тут
комплект собрался. Давайте попробуем. Так, давайте, чтобы посмотреть, снимем вот это. И у нас должно только на 2 увеличиться здоровье. И все. Ну ладно, я думал, комплект даст что-то хорошее. Ну ладно. Жалко. Давайте вернем обратно куртку. Так. Последнему 4-му коричневому котенку мы можем вместо арбалета дать пистолет. Так, что у нас здесь есть еще? У нас еще есть вот такая штука, которая еще на 2 увеличивает силу. Ну, я думаю, и хватит пока что. Давайте вернемся на 1-й уровень. Давайте еще пару раз пройдем. Вот он, 1-й противник. И с него уже давно ничего не выпадает. Потому что мы уже, по-моему, все собрали. Так. Броня. Еще какая-то броня. Так, собираем молочко. Рыбок. Ай, рыбок не собрали. Ну ладно. Зато у нас теперь есть когти. Прыгаем. Что у вас есть? Только рыбки. Ну, не страшно. Так, тоже собираем рыбок. Собираем. И одного котенка убили. Ну, не страшно. Раз. Так. О, смотрите, у нас уже 103 рыбки. Давайте с этими сразимся для разнообразия. Получили катану. Тут ничего. И последние 2 противника. Ну, не считая Фоксзилу, конечно. Так, я не знаю, что это за красная штука, которую мы получили. Ну ладно. Пройдем. Ну, когда закончится игра. Посмотрим. Интересно. А сейчас наши котята смогут справиться с Фоксзилой вдвоем? Знаете, а у них есть все шансы. Они стали стрелять гораздо сильнее. Ну, по крайней мере, коричневый котенок точно. Нет. Не получилось. Ну и... Так. Посмотрим, что же нам выпало. У нас новая, как минимум, шляпа. О, у нас новое оружие. Так. Вот. Вот этому котенку дадим новое оружие. И где же наша новая шляпа? О! И вот еще оружие. Но тут тоже какой-то щит. Так, у него оружие дает 5. У него оружие дает 4 жизни. Ой, может быть, как-то иначе сделаем. Хотя какая разница? В принципе. Так, у этого тоже дает... оружие вот здесь, внизу. Это здесь оружие дает 3 жизни. Вот оно что. Так, значит, этому котенку мы дадим новое оружие. И чтобы у него было побольше жизней, мы уберем эту маску и наденем... Что же мы наденем на него? Вот эту, которая дает здоровье. Вот так. Так, что-то я еще хотел. Хотел. Ай, нет, зря я снял. Стойте. Надеваем обратно. Ну все, я думаю, мы хорошо экипировались. Давайте последний раз пробежим здесь. Будем уже, наверное, заканчивать наше видео. А в следующем видео уже начнем проходить 2-ю локацию.
Пока что мы просто собирали разную одежду для наших котят. О, смотрите, новое оружие. Все-таки с того туземца что-то еще выпадает. Так, еще 2 лисят убиваем. Молочко. Раз, и никакой одежды. Как же так? Я же хочу, чтобы мои котята были самыми классно экипированными. И тут тоже никакой одежды. Зато ключик есть. И то хорошо. Поднимаемся наверх. Баба! Ай-яй-яй, опять убили котенка. Что такое? Баба! И все равно никаких. Ай, никакой одежды. Как же так? Тут никакой одежды. Может быть, у вас хоть что-то будет? Тоже ничего. Спускаемся вниз. Что есть у вас? Бах! И тоже ничего. В общем, ребят, по-моему, если я ничего не пропустил, то за эту пробежку у нас только дубинка от самого первого лисенка. Ну ладно. Так, опять же сражаемся с Фоксдилой. Залп. И еще залп. И еще залп. И все. О, ребята, у нас новый уровень. Так, а еще мы можем открыть сундучок. Тут какая-то очень интересная маска. Давайте сейчас посмотрим, что же тут есть. Так, что за маска? Ну, вот она, новая дубинка. Но она совсем никакая. А вот что за маска? Где это? Где же эта маска? Ой, где-то я ее пропустил. Или это была не маска? А, вот она. Она дает 4 жизни. Вот, что мы наденем на нашего самого первого лисенка. Класс. Еще мы можем их чуть-чуть улучшить, поэтому давайте каждому на единичку улучшим выносливость. Так, этому по-любому жизни. Этому 1 жизнь, 1 удар. Этому, наверное, атаку. И этому атаку. Ну все, ребят. Пока что прокачали мы своих котят. В следующем видео мы уже будем путешествовать по 2-й локации. И там сражаться с лисятами. А пока что я надеюсь, что вам это видео понравилось. Точно так же, как и сама игра. Поэтому ставьте лайки. Подписывайтесь на наш канал Игроленд. Всем удачи. Всем пока.